Вот, пришел электрик. Электрик только сегодня пришел. Он провел провода, розетки поставил, включатели. Залил наливной пол, экопол. Там потолок будет натяжной. Вот стену заливкасил ровно. На обой готово уже. Пол, ламинат. Ну, почти эта комната готова. Электрика не было, поэтому была задержка. Электрик только пришел вот сегодня. Как раз вот эти провода сделал, розетки и залил пол. Вот так. Остальное тоже еще он делает, электрик, вот. Шаманит что-то. Ну, за 2 дня, я думаю, сделает. Так что она будет чуть-чуть задержка. На полдня, может,